Друзья, приветствую вас! Меня зовут Артик, и я рассказываю о том, как быстро, легко и правильно ремонтировать автомобиль. Сегодня вас ожидает такое большое видео с таким объемным очень ремонтом. В работе Volkswagen Charan 2004 года выпуска. И ремонтируем сегодня практически всю переднюю подвеску, все, что можно разобрать, разберем и соберем. Это модель точно такая же, как и Seat Alhambra, и что там, Ford Galaxy, да, все это построено на одной базе, поэтому рассматриваемый ремонт подойдет и к этим автомобилям. Именно видео по ремонту можете использовать без проблем, все точно так же, в такой же последовательности будет откручиваться, закручиваться, собираться. Что сегодня делаем? Во-первых, самое страшное, то, что может раздражать механика на этом автомобиле, это замена опорных подушек передних амортизаторов. Почему раздражает, почему не нравится? Потому что практически невозможно бывает открутить гайку крепления амортизатора сверху. Покажу, как добраться, конечно же, как открутить, как закрутить, как лучше это сделать и что же все-таки делать, если там ничего не откручивается. Также в видео произведем замену сайлентблоков передних рычагов. И задний сайлентблок, самый проблемный, заменим. И произведем замену переднего сайлентблока, который также на этом автомобиле приказал долго жить. Что еще? Замена пыльников рулевых тяг, замена рулевых наконечников. Покажу, как по месту разработать гайку, контргайку рулевого наконечника, если она не крутится. Не греть, не стучать. Ладно, сказал постучать. Надо постучать снизу и сверху. В общем, покажу, расскажу, что сделать и как. В общем, большой ремонт разбираем практически, да не практически, полностью. Всю стойку снимаем. Рычаг снимаем, как закрутить, как открутить, в каком положении выставляем сайлентблоки, на что обратить внимание, как это все быстро, просто и, главное, правильно сделать, будет вот именно в этом видео, именно сегодня. Смотрите, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал, если вы еще не подписаны. Ну что, переходим к небольшой дефектовке и ремонту. Рассматривать в видео будем ремонт на примере передней левой стороны. Давайте посмотрим. Во-первых, будем менять. Смотрите, задние сайлентблоки передних рычагов разорваны. Очень сильно уже свое отжили, отходили. Передние сайлентблоки, видно, внутри уже просели. Видите, сам сайлентблок вылазит наружу. Пыльники рулевых тяг. Все в трещинах. Установим новые. Далее опорные подушки передних амортизаторов. Смотрите, какая просадка. Будем менять. Ну и все, в принципе. Ну, наконечники новые. Установим рулевые наконечники новые, потому что есть небольшой люфт по ним. Сейчас, что я в первую очередь сделал здесь? Залил ВДшкой все резьбовые соединения. Вверху там также залез через такую трубку, заливал гайку сверху, там несколько часов она отмокала, посмотрим, как у нас что получится. Попробовал открутить гайку стойки стабилизатора, чтобы знать, новые стойки заказывать или нет. Здесь все получилось, все откручивается. Если гайка не откручивается, приходится в таком случае резать и заказывать новые стойки стабилизатора, потому что здесь надо все будет целиком снимать. Также открутил центральный болт шруса, проверил, в шлицевом соединении ходит ли полуось. Ну, тут полуось ходит, потому что недавно, относительно недавно, производили замену пыльника. Вот когда пыльник производили замену, тогда и делали диагностику. Болт придется установить новый однозначно, потому что болты здесь доворачиваются на угол, и при откручивании всегда используются новые. Сейчас что делаем? Сейчас хочу перейти кверху в первую очередь, разобраться с гайкой амортизатора, посмотреть, будет она у нас крутиться или нет, потому что, опять же, есть вариант, если гайка не откручивается, если там все совсем печально, то амортизатор идет под замену. Но здесь такой вариант, что в любом случае надо откручивать, потому что делать развал, схождение после ремонта, и невозможно оставлять именно вот с такими разбитыми подушками. Очень сильно они просели. Для качественного и правильного ремонта всей подвески необходимо их заменить. Открутим гайки, а потом перейдем к низу. Ремонт начинаем с демонтажа рычагов дворников.
Здесь гайки крепления под головку 16 мм. Откручиваем и пробуем вот здесь надавливать в район завесы, в район вот этого плавающего соединения. Надавливаем, второй рукой пробуем разрабатывать. Опять же, надавливаем, разрабатываем вверх-вниз, пытаемся снять сам рычаг с посадочного на валу трапеции. Убираем уплотнительную резинку и пластиковую накладку. Снизу к накладке крепится шланг, который идет на форсунке стеклоомывателя. Плюс там еще штекер, также посадочный имеет. Можно это все разъединить, можно просто накладку поднять вверх, чтобы она нам не мешала, в принципе, как кому удобно. Можно оставить в таком положении, в принципе, этого достаточно. Если разъединять, вот имеется здесь место, где два элемента, два шланга соединяются при помощи переходника, плюс вот он штекер снизу. Необходимо там саморез открутить, крепление самого штекера, или он будет на таком ежике установлен здесь. И это все разъединить, и тогда накладку можно будет убрать в сторону. Я оставлю так, в принципе, этого достаточно мне. Далее уберем внутреннюю или нижнюю часть, вот эту пластиковую. Для начала убираем уплотнительные элементы. Раз, два. Откручиваем болты крепления. Смотрите. Раз. С противоположной стороны. Два. И вот здесь должен быть три, но его здесь нет. Откручиваем болты и извлекаем внутреннюю нижнюю пластиковую часть. Трапецию стеклоочистителя я также уберу. 3 болта крепления. Раз, два, три под головку. 13 мм. И потом еще необходимо будет снизу штекер разъединить. Не хватает места вывести трапецию, беру корпус воздушного фильтра. И теперь уже демонтируем трапецию. Вот здесь снизу штекер на мотор трапеции, плюс вот здесь еще была посадочная поджигут. Он был снят здесь, разъединить штекер здесь и открутить 3 болта, которые мы откручивали сверху. После этого можно демонтировать все. Добрались до штоков амортизаторов. Ну что, ваши ставки, господа. Открутиться нет. Все очень печально. С одной стороны, со второй. Это уже ВДшка здесь отмокала все довольно долго. Сейчас попробую почистить, что продуть, убрать ржавчину по максимуму и покажу, что получилось. Неудобную сторону выбрал для рассматривания. Правую тут камеру не очень удобно будет выставлять, но раз начали, правую говорю, левую, раз начали уже здесь, начал обсуждать, будем продолжать. Даже поинтереснее будет, но более тяжелое все показать, конечно, потому что, видите, здесь очень мало доступа, возможно, придется что-то еще разбирать, чтобы камеру выставить и чтобы использовать другой инструмент, потому что маловероятно, что эта гайка открутится. Будем смотреть, конечно. Что же, сейчас все вычищу, залью, продую, посмотрим, что получится, и будем двигаться дальше. Поотмокала еще где-то час у меня резьба. Повыдувал, все там почистил еще, попробовал щеткой, попробовал с правой стороны. С правой стороны получилось сорвать гайку с места.
Видите, шестигранник 7 мм внутрь установил. С места сорвал, еще полностью не разрабатывал. Еще ВДшкой залил, пускай отмокнет. Ну, главное, что гайка уже пошла. Там аккуратно будем откручивать, закручивать, двигать гайку. Полностью, думаю, выкрутим. Но сейчас попробуем здесь. Покажу, как и что мы здесь делаем. Опять же, будем шестигранник 7 мм внутрь. Возможно, придется убрать здесь бачок. Наверное, мы его в сторону чуть-чуть уведем, чтобы он не мешал здесь декоративную накладку. Потому что, видите, места там нет по левой стороне. Декоративную накладку берем. Здесь у меня прикручен саморез. Выщелкнем здесь шланг. И потом бачок, возможно, чуть пониже сделаем. Давайте этим займемся для начала. Здесь два болта под головку 10 мм. Откручиваем. Там, по идее, должен на бачке быть штекер еще на датчик уровня охлаждающей жидкости. Если он есть, разъединяем. На шлангах пробуем бачок увести в сторону. Вот он штекер здесь был на передней части, снизу бачка. Так намного удобнее будет дальше работать. Устанавливаем шестигранник, Г-образный ключ 21 мм. Пробуем открутить гайку. Пошел. Отлично. Это очень радует. Пробуем, насколько это у нас получится выкрутить гайку. Разрабатываем ее. Откручиваем, закручиваем. Заливаем ВДшкой. И вот так понемногу разрабатываем резьбу. Полностью не стараемся сразу выкрутить, потому что если здесь сейчас провернется шестигранник в штоке, то это будет очень печально. Поэтому не спеша, аккуратно. Треть оборота сделали. Вот видите, ржавчину какую-то с резьбой удалили, выдули все, залили ВДшкой. И так постепенно полностью гайку выкручиваем. На это показывать все на видео не буду. Но вы понимаете, сейчас немножко покажу в ускоренном варианте. Так полностью гайку откручиваем со штока. Получилось открутить гайку, все отлично, это очень радует. Здесь на противоположной стороне также я открутил гайку, видите, уже резьба хорошая. Открутил, на место закрутил, потому что будем вывешивать, разбирать полностью подвеску, а потом уже в конце открутим эту гайку, демонтируем стойку. И здесь также сейчас на место гайку закручу. Очень радует, что все получилось. Что делать, если ничего не получается, если, допустим, шестигранник внутри провернулся, здесь не откручивается? Два варианта. Если амортизатор уже не спасти, значит, зажимаем амортизатор газовым ключом, пробуем здесь сорвать. Также есть вариант при помощи зубила, в идеале пневмозубила, можно использовать перфоратор, также с установленным внутри зубила. И аккуратно здесь по граням или рубим гайку, или ее откручиваем ударами. Я несколько раз делал именно вот на шаранах, так что гайку полностью откручивал при помощи пневмозубила. Но опять же, должен быть компрессор, должно быть пневмозубило в наличии. Перфоратором также можно это провернуть. Ну, надеюсь, что все получится. Я, честно говоря, даже не ожидал, что здесь все открутится. Видите, открутилось, потому что очень печальное состояние, сами видите. Закручиваю гайку на место, так же, как и с противоположной стороны. Поджимаю слегка. Они откручиваются, закручиваются теперь без проблем. Даже не надо держать шестигранник, оно все поджимается. И по резьбе идет отлично. Закручиваем, поднимаем автомобиль, приступаем к разбору подвески.
Ну а теперь начинаем разборку подвески. Как я и говорил перед тем, как вообще снимать колесо, стоит попробовать воротком, если нет инструмента, открутить центральный болт шруса, пока автомобиль на земле, на колесах стоит. Открутили, сорвали с места, потом уже вывешиваем, снимаем колесо, откручиваем полностью болт шруса, выкрутили в вывешенном положении, когда автомобиль на несколько витков снова наживили и молотком проверили, чтобы шрус в шлицевом соединении двигался. Я все проверил, у меня все здесь двигается, все отлично. Двигаемся дальше. Здесь надо разобрать полностью всю подвеску. Почему? Потому что необходимо демонтировать амортизатор. Амортизатор снимается здесь только с поворотным кулаком. То есть нам в любом случае демонтировать суппорт, открутить рулевой наконечник, открутить шаровую опору, ну и центральный болт шруса. Стойка стабилизатора также мешает. Стойку стабилизатора откручиваем или со стороны стабилизатора, или со стороны амортизатора. Я это сделаю со стороны амортизатора. Я уже заливал ВДшкой, пробовал открутить. Здесь все крутится, также все хорошо. Здесь видим звезда внутри пальца под звездой М8. Гайка 18. Аккуратно также работаем, как и с гайкой на штоке амортизатора. То есть открутили, закрутили, почистили, ВДшкой снова залили, открутили, закрутили так, чтобы звезда не провернулась внутри пальца, потому что всегда это, не всегда, но часто может плохо закончиться. С чего начинаем сейчас разборку? Хочу посмотреть, чтобы гайка, контргайка на рулевой тяге крутилась и самотяга. В первую очередь проверить это хочу. И дальше будем уже разбирать, откручивать рулевой наконечник, выбивать его, откручивать шаровую опору, стойку стабилизатор и суппорт. Все это будем делать. Начинаем с гайки. Здесь гайка 21 мм. Здесь шестигранник есть на тяге рулевой под ключ 13. Срываем гайку, пробуем, смотрим, чтобы и тяга крутилась, и гайка на тяге крутилась. Смотрите, гайку я вроде бы сорвал, но она крутится вместе с рулевой тягой. И сама гайка не хочет крутиться сейчас на резьбе рулевой тяги. Как это исправить? Смотрите, прикладываем, берем два молотка, один молоток прикладываем снизу, вторым молотком стучим по гайке сверху. И здесь постучали, повернули на следующей грани и на следующей. Так мы обстучим, получается, всю гайку, и она начнет крутиться на резьбе. Гайка теперь крутится. При необходимости можем ее полностью открутить, закрутить, если она нам будет мешать в момент демонтажа пыльника. Плюс, опять же, развал схождения после ремонта будет осуществляться без проблем. Сейчас еще по этой стороне разъединим здесь штекер. Разъединили, здесь посадочным оставляем. Попозже вернемся к наконечнику, выбьем его. Пока перейдем к тяге стабилизатора, открутим гайку крепления тяги к амортизатору. Все, видите, у меня легко пошло, потому что уже прогнал, проверил, все крутилось. Поэтому особых проблем с тягой не возникает. Теперь разъединим штекер, который идет на датчик износа тормозных колодок. Здесь провод также можем удалить из крепления. Извлекаем штекер, все, вставляем здесь. Снимем суппорт, выщелкиваем шланг, суппорт уводим в сторону, где-то подвязываем его, чтобы он не висел на шланге. Суппорт крепится двумя направляющими. Убираем здесь заглушки. Не выщелкивается. Используем 7-й шестигранник. Раз, два, направляющие выкрутили. Перед этим убираем вот эту вот прижимную скобу. Также можно слегка прослабить суппорт. Установили отвертку, чуть-чуть вдавили поршень, чтобы суппорт легче демонтировался и устанавливался после.
суппорт можно снять также целиком со скобой. Там болты крепят, вот они. Здесь под головку, по-моему, 24 миллиметра. Можно не снимать ни прижимную скобу, не убирать провод здесь из посадочного. Штекер-то в любом случае придется разъединить, конечно. Но не раскручивать вот это все. Что я делаю? Ну, мне проще так. Демонтировали суппорт. Сейчас я его подвяжу. Можно здесь убрать колодки, чтобы они не мешали нам. Суппорт подвяжем и разбирать будем дальше. Пока повешу суппорт здесь за пружину. Когда все разберем, потом, возможно, за стабилизатор зацепим перед тем, как снимать стойку. Ну, пока за пружину, чтобы нам тут ничего не мешало. В принципе, так нам удобно. Пока. Теперь открутим гайку крепления рулевого наконечника, выбьем его здесь из посадочного отверстия. Откручиваем рулевой наконечник, считаем количество витков, чтобы потом выставить хотя бы примерно развал схождения, чтобы автомобиль, в свою очередь, мог доехать до регулировки, если здесь по месту ее нет. Наконечник открутили, посчитали количество витков. Сейчас можно гайку прогнать по резьбе до упора, обратно, не полностью ее скрутить. Так мы прогоним резьбу, почистим ее, и в дальнейшем нам еще легче и проще будет работать. И осталось здесь открутить гайку крепления шаровой опоры, выбить рычаг, убираем болт крепления шруса, кулак оттаскиваем наружу, оттягиваем сам шрус, извлекаем, то есть разъединяем все элементы. Здесь все снизу убрали, разъединили. И теперь именно по стойке амортизатора нам осталось открутить гайку сверху. Давайте это сделаем и потом уже продолжим ремонт подвески. Демонтировали стойку амортизатора. Смотрите, я знаю, что видел и знаю, что часто меняют подушку без снятия амортизатора. То есть откручивают верхнюю гайку, закладывают в рычаг лом, давят сильно вниз, чтобы рычаг ушел вниз вместе с амортизатором, естественно. Потом снизу заводят руку, убирают подушку, она здесь снимается относительно легко, и закладывают новую. Но в таком варианте очень сильно надрываются слимблоки. Плюс в таком варианте мы не можем поменять опорный подшипник, который также советую менять. Видите, сколько здесь грязи, ржавчины. И он сейчас вот перекатывается очень так печально. Мы же все разбирали, заливали. Вот тут очень много насыпалось. Поэтому в момент замены подушки желательно установить новый опорный подшипник. Вот мы используем такой набор Фэби. С таким номером все запчасти, номера запчастей, как всегда, будут в описании. Вот у нас идет здесь подшипник и опорная подушка. Вот сейчас обратите внимание, насколько новая подушка выше старой. Видно, что очень сильно просела. Здесь, наверное, получше будет видно. Подушка очень сильно просела, свое отходила, ее перекосило, видите, внутри. Конечно, развал схождения уже, именно развал, подушка у нас больше отвечает за развал, развал здесь уже будет не тот. Видно, как просел вот здесь снизу относительно новой. А что сейчас делаем? Сейчас необходимо стянуть пружину, чтобы прослабить здесь верхнюю опорную тарелку, открутить гайку, провести замену опорного подшипника, установить опорную подушку. Видите, стяжку я уже подготовил. Сейчас стянем пружину, выполним все эти операции.
Произвели замену опорного подшипника, установили новую опорную подушку с амортизатором, со всей стойкой. У нас на данном этапе работа заканчивается. Переходим к автомобилю, будем производить ремонт подвески. Здесь необходимо нам демонтировать рычаг в первую очередь, чтобы произвести замену свинблоков, плюс произвести замену пыльника рулевой рейки. Давайте начнем с рычага. Один болт крепит рычаг со стороны переднего свинблока, второй со стороны заднего. Здесь болт закручен закладной, ничего держать не надо. Здесь болт вертикально снизу, сверху виден также гайка в закладной, но ее можно удерживать, если гайка вдруг захочет проворачиваться. Если здесь все будет укоревшее, тогда можно использовать ключ, чтобы удерживать ее от проворачивания. Пробуем откручивать, смотрим, как у нас пойдут данные резьбовые элементы. Рычаг снялся без проблем, в принципе. Смотрите, по состоянию свинблока видно, что отклеивается. Смотрите, видите, сразу стрелочка видна. Вот здесь. Это ориентир установки свинблока. Он должен смотреть вот на этот отлив. Вот видите, на рычаге, вот здесь вот такой отлив. Вот стрелка смотрит на него. Получается, что отбойник на внутренней части с одной стороны больше, с одной меньше. Вот той стороной, где отбойник больше, он должен смотреть на шаровую. То есть, когда рычаг срабатывает на неровностях, он хочет уйти, получается, по направлению к заднему колесу автомобиля, и отбойник должен выполнять свою роль, срабатывать как отбойник. Поэтому он должен смотреть вот сюда, наружу. Ну, а здесь передний свинблок. Также видно, смотрите, какой печальный. Видите, уже изнутри довольно сильно там просажен. Сейчас попробую выпить свинблоки и будем устанавливать новые. Ну вот, смотрите, какое состояние свинблока. Визуально еще не было видно, что свинблок весь вырван, но при ударе по резине вышла именно резина, а не металл. Металл тоже сдвинулся немного. Видите, здесь уже крепления внутри не было. Тут уже свинблок болтался. Здесь чуть-чуть держится, а так все уже окислилось и свое отжило здесь отработало. Ну вот он, наш красавец. Второй свинблок так выбить не получится, потому что он здесь целиком резиновый, он будет пружинить, поэтому попробуем выпрессовать его. Оправку я подобрал, которая здесь упирается. Здесь какую-то направляющую, в данном случае болт, который у меня здесь входит внутрь, чтобы не болтался. Шляпка упирается во внутреннюю обойму. Все на пресс или в тисках, как удобно, я, наверное, сейчас в тисках это все сделаю. Не идет в тисках, очень плотно как-то здесь сидит. Вроде все правильно подобрал. Гнется ручка, поэтому перейдем к прессу. Выдавил свинблок. Часть запрессовал здесь. Вылез. Все. Вот такой у нас красавец. Видите, здесь все заржавело, окислилось, поэтому так тяжело шел, надо будет удалить ржавчину, а колено это все отбить, почистить. И здесь тоже слегка почистим и приступим к установке новых. Вычистил я все посадочные под цилинблоки, под большой цилинблок здесь по максимуму. Также все окалину выбил, почистил наждачкой, напильником, все подготовил. Сейчас отверстие хотя бы похоже на посадочное под цилинблок. Приступаем к установке новых цилинблоков.
У нас малый слимблок передний фирмы Фэби. Большой слимблок задний фирмы Майли. Начнем давайте с запрессовки переднего слимблока. Используем силикон-спрей в качестве средства, облегчающего установку. Или можно использовать смазку для установки покрышек шиномонтажа. Именно эту вот смазку. Она не разъедает резину, не разбухает, долго держится здесь на посадочном и будет облегчать нам установку. Сейчас попробуем без оправки, посмотрим, может зайдет слимблок сразу во время запрессовки. Если здесь будет его перекашивать, резину закусывать, тогда будем смотреть какую-то отправку, подбирать, возможно, внутреннюю обойму от подшипника старого устанавливать так, чтобы аккуратно у нас был переход. Сначала слимблок запрессуем в оправку, потом дальше сюда в рычаг. Но для начала пробуем так. Запрессовали слимблок, видите, все отлично прошло. Использовал смазку с шиномонтажа. Возможно, чуть-чуть, видите, с внутренней стороны больше вылез. Поправлю, чуть-чуть поддавлю на наружную часть, и все будет отлично. Ну вот, все, супер. Как видите, при подготовке посадочного отверстия, при использовании правильной смазки, слимблок запрессовывается без проблем. Двигаемся дальше, устанавливаем второй слимблок. По второму слимблоку помним, что у нас установка была старого слимблока. Он ориентировался стрелкой на маленьком отливе, на маленьком отбойнике, стрелкой вот на этот отлив. Так. Здесь стрелок нет, ничего нет, значит, ориентируемся опять же на данный отлив, на середину отлива. Устанавливаем, видим, смотри, маленький отбойник, большой отбойник. Большой отбойник должен смотреть в сторону шаровой опоры, маленький внутрь рычага. Устанавливаем, примерно ориентируемся на отлив посередине здесь и запрессовываем в таком положении. Смотрите, на рычаге также есть фаска здесь на отверстии. Вот через именно эту сторону, там где фаска, и устанавливаем сайлент-блок. Выставили здесь на отлив, маленький отбойник, подобрали оправку. И в таком положении производим запрессовку. Запрессовал слимблок, смотрим. Отлив, малый отбойник. Здесь идеально посередине, то есть здесь выступ небольшой, здесь выступ небольшой слимблока. Все отлично. Больший отбойник смотрит в сторону шаровой опоры наружу, малый внутрь. Все, по рычагу у нас все подготовлено, все сделано. Возвращаемся снова к автомобилю. И здесь на автомобиле осталось произвести замену пыльников рулевых тяг. Еще раз покажу, из-за чего меняем. Очень большие трещины, в любой момент пыльник может порваться. И тогда придется еще тягу менять, пока тяга еще хорошая. Поэтому, производя данный ремонт, весь по подвеске, установим новые пыльники. И здесь раскрываем металлический хомут. Со стороны рулевой рейки, здесь пластиковый. Когда буду ставить новый пыльник, буду использовать винтовой металлический хомут. Вот здесь. Его будем зажимать. Здесь разрываем хомут, стягиваем, там раскрываем. Новый пыльник фирмы Limfjorder. В комплекте пыльник, 2 хомута. Хомуты такие одноразовые, зажимаются при помощи цанг специальных. Если с данной стороны, наружной, еще есть возможность зажать, использовать цанги, то внутренний не подлезу, поэтому я говорю, что буду использовать винтовой. То есть подберу винтовой металлический хомут и здесь установлю.
Малый хомут установил на пыльник, как я и говорил. Сразу с пыльником попробую установить все на место. Плотно здесь он устанавливается. Здесь подобрал винтовой хомут. Немного силикон-спрея сюда на резьбу для облегчения установки. И пробуем установить пыльник сюда и дальше уже эту часть на рейку. Не хочет устанавливаться с хомутом. Попробуем так, а после хомут установим. Так получилось. Здесь все отлично. Сначала устанавливаем, зажимаем большой хомут, чтобы здесь была возможность провернуть при необходимости установки пыльника на рейку для облегчения этой операции. А потом уже этот подожмем. Пыльник установлен на место, хомуты зажаты с наружной стороны, с внутренней. Все зажато. Здесь, кстати, хомут диаметр 40-60 миллиметров. Рулевой наконечник установим чуть-чуть попозже. Сейчас можем установить рычаг подвески и зажать его сразу. На рычаг ничего не давит. Мы можем выставить его в горизонтальном положении, то есть в рабочем, и сразу осуществить зажатие болтов. В таком случае у нас сайлентблоки не порвутся в дальнейшем, и рычаг будет зажат правильно. Если бы здесь был амортизатор, мы все собирали с амортизатором, сразу заводили шарбовый в амортизатор в клакерне, то рычаг бы был наклонен чуть-чуть ниже, и нельзя было бы зажимать сайлентблоки, потому что они были бы выставлены не в рабочем, не в правильном положении. В случае с амортизатором необходимо было бы поджать здесь болт, уже заехать на эстакаду, на четырехсточный подъемник, яму, и уже, когда автомобиль стоит на колесах, осуществлять зажатие болтов. Здесь у нас ничего не давит, ничего не мешает, поэтому можем сразу зажать эти два резьбовых соединения. Установили рычаг на место, все у нас подготовлено, все элементы мы заменили, которые были уже не в состоянии работать дальше. Сейчас осуществляем сборку, производим все в обратной последовательности. В видео сейчас все, конечно же, будет, но уже в ускоренном варианте. Не забывайте, необходимо использовать новый центральный болт шруса. Он зажимается усилием 150 ньютонов на метр, плюс доворот на 90 градусов. Также установим новые рулевые наконечники. Номера всех использованных запчастей будут внизу в описании к видео. Производим сборку. Видео уже будет в ускоренном варианте, конечно же, в обратной последовательности. Если данное видео вам понравилось, особенно если оно было полезно чем-то именно для вас, обязательно ставьте лайк, пишите комментарий и подписывайтесь на канал. После такого ремонта не забывайте произвести регулировку развал схождений. Ну а с вами был Артик. До встречи. Пока. По кусочкам собираем за собой осколки жизни. Почему-то кто-то плачет, кто-то веселится. Мысли перепутаны, и для чувств нет уже и места. Так нечестно. Все галактики несчастья разбросала по вселенной. День за днем меняется, а верить в чудеса не вредно. Только где-то в глубине души нашей крики, отражение блики. Завтра утром мир проснется от любви. Чувства упадут на землю, обнажив мечты. Враги ждут, кого-то греют. Я не верю, и не верится, что дальше ждет.
это досадная случайность. Ведь кому-то хорошо, а кого-то просто душит зависть. Тяжелее всего простить обиду, но слез не видно. Закрываемся в себе, а сами лезем в чью-то душу. Отрицательный ответ, конечно, он немного хуже. И неясно, от чего же так приятно. Счастье непонятно. Завтра утром мир проснется от любви. Чувства упадут на землю, обнажив мечты. Враги ждут, кого-то греют.